Здравствуйте. Ну что же, Валентинов день, по сути дела, позади. Если кто-то из вас не успел кого-то поздравить, с кем-то встретиться, то считай опоздал. Так что настало время задаться вопросом, а вообще Валентинов день это праздник для нас? И не создается ли у вас такого впечатления, что мы в последнее время находимся в каком-то таком суетном, болезненном, можно, наверное, даже сказать, поиске праздника на каждый день? Ищем повода для веселья, причем любого. Предлагаю эту тему для сегодняшнего обсуждения. Тяга к празднику, желание праздника – это естественное стремление человека, естественная составляющая его в жизни. Поэтому праздник – это как вознаграждение за тяготы будни. 58% участников опроса Левада-центра заявили, что считают День покровителя всех влюбленных праздником лично для себя и собираются его отмечать. Причем больше всего поклонников этого праздника среди студентов и учащихся, их 76%, а также холостых мужчин и незамужних женщин, 58%. Опрос также показал, что в России каждый второй гражданин влюблен. Причем мужчин в таком состоянии пребывает сейчас больше, чем женщин. Их 56%, тогда как женщин только 44%. Если в целом брать подход к этому, зависимость от праздника, желание праздника, скажем так, движение по жизни, это просто обозначает, скажем так, оптимистическую личность. Он, скажем так, каждый день стремится превратить в праздник, не только в плотском удовольствии, скажем так, для плотских удовольствий, а вообще и в духовном достижении. Просто у него рефлекс такой есть, что каждый день должен быть наполнен каким-то позитивным, положительным, это продуктивным. хорошо. Это хорошо. Но дело в том, что жизнь-то она просто так ничего не дает. Просто нам удовольствие, праздники ежедневные могут дать наркотики. Но они, как говорится, они обманывают. Если в начале пути наркоман может сказать, что наркотик дает мне такие горизонты творческой деятельности, я ощущаю такой полет духа, то дальше уже это пропадает. Уже не полет духа, а единственная мысль, как выжить, как пережить этот день, как вообще сделать так, чтобы мне не было плохо с утра. Я понимаю вас правильно, что нужно вот эту жажду праздника себе немножко все-таки охлаждать? Ни в коем случае. Нет. Тут опять, я бы сказал так, тут просто сместить акцент необходимо. Акцент с того, что какой праздник вы желаете? Духовный или плотской? Дело в том, что в отношении удовлетворения плоти, пища, секс, что еще можно, тепло, уют, то, что нам дано в наших органах чувств, зрение, слух, осязание, обоняние и все такое прочее, тут, к сожалению, путь тупиковый. Купил машину, купил вторую, а третью уже четвертую, это бессмысленно. Яхту, как Абрамович, Чукотку. Нет, у него там еще, видимо, не исчерпан до конца, все дальше и дальше, больше и больше. Да как вам сказать, если, я не знаю, лично я не знаю Абрамовича, я очень надеюсь, что он личность творческая, в общем-то, но если он, скажем так, ограничится приобретением только яхт, футбольных команд, замков и всего прочего, то в конечном итоге, конечно, разочарование глубокое ждет, потому что, скажем так, жизнь должна быть наполнена духовным содержанием. То есть удовольствие нужно еще получать и от каких-то побед духа, не только побед физических. В этом отношении, скажем так, обязательно жизнь должна быть наполнена какой-то духовностью. И с этой точки зрения, скажем так, желание праздника, если наполнить это духовным содержанием, это очень позитивный компонент. Это как на пальцах, если объяснить? Как надо помнить? Святые отцы церкви, философы крупнейшие, наверное, всю жизнь учат этому людей. Жизнь – это не только, скажем так, набить желудок колбасой да лапшой и все такое. Это еще и совершить нечто духовное. А в духовном плане мы понимаем не только физические какие-то объекты. Понимаете, скажем, мы сейчас говорим с вами День Святого Валентина, да, кстати сказать, тоже. Да, кстати. Святой, духовный, да? Да. Но ведь люди-то в массе своей ведь никто и не осознает это как какой-то, связанный с религиозным каким-то деятелем. Просто Валентинку послать кого-то куда-то пригласить, порадоваться, может не знаю, на дискотеку и все, так сказать, этим ограничить. То есть чисто внешне. Это что? Это плотское или что это? Скажем так, совершить
испытать удовольствие от плотских наслаждений, там, устроить праздник, хороший стол, фрукты, вино, там, да, или что-то еще, это, конечно, ну, скажем так, ограниченный уровень. Этапом выше стоит доставить удовольствие своему визави, да. Ну, собственно говоря, то, что имеется в виду, кому посылаем Валентинку, не себе же, ну или получить самому Валентинку, это тоже приятно. Так вот, пластом выше идет желание принести удовольствие другому. Это уже стоит, наверное, выше, чем плотское удовольствие. Это уже теплее становится. А ежели, скажем так, при этом вспомнить о том, из чего исходит этот праздник, так это подвиг духа. Собственно говоря, святой Валентин, что он совершил такого, что вдруг вошел в когорту святых? Ну, был священник, таких, наверное, десятки тысяч был. Так что он совершал? Он венчал людей, которых, в общем-то, то есть соединял брачными узами людей, которым государство в то время, ну, государство, Римская империя, по всей вероятности, запрещало создавать семьи. По-моему, римские легионеры и их возлюбленные, он их сочетал браком. То есть легионер сам по себе это фрилансер, воин, короче говоря. Что ему женщина? Среди них, по всей вероятности, попадались люди, которые, несмотря на запрет военачальника своих и правителей, все-таки хотели создать семью. И не просто жить в грехе. Скажем так, ну, сошлись с женщиной и поживем дальше, отправить, разойдемся, все. Ну, да. Нет, сочетаться браком. То есть брак – это, собственно говоря, освященное свыше некое движение в сторону создания ячейки общества. И Валентин, священник, в общем-то, он идет навстречу этим людям. И он знает, что он совершает с государственной точки зрения преступление. И за что он расплатился, собственно говоря. Его повергают в узилище, казнят. Как бы это, может быть, парадоксально не звучало, а такой жизненный финал, когда человек твердо стоит на своих позициях, не отрекается от своей веры, от своих убеждений, может это принести удовольствие или не может. Вот тут с обыденной точки зрения, ну, как отнестись к этому? Дурак, зачем он это сделал? Ну, отрекся бы. Ну, сказал бы, что все это ерунда. Я не прав. Да, я не прав и никогда больше этого. И всех призываю больше такого не делать. Но остался бы жив. Так он получил удовлетворение, удовольствие от этого своего подвига жизненного или нет? Как вы думаете? Скажем так, доказательство от противного идет. Ведь если бы они поступились своими идеями, такие глубоко убежденные люди, они бы испытали бы тогда весь, не просто разочарование, трагедию, когда рушится мир и все их убеждения повергаются в прах. Тогда да, это несчастье. И вот во имя того, чтобы не пережить, не, скажем так, остаться в пучине этого несчастья, рухнувших своих убеждений, они идут на подвиг. Удовольствие. Они самоутверждаются. Самоутверждаются, конечно. Трудно предположить, что Валентин только совершил свой подвиг во имя тех безвестных легионеров, что он их так настолько жалел. Ну, может быть такой подвиг Валентина. Он даже не столько во имя религиозных убеждений, сколько во имя высокого чувства любви. Итак, Валентинов день закончился. Завтра, если я не ошибаюсь, самый что ни на есть рядовой рабочий день. Да если даже и праздник, то все равно это тот самый день, когда каждый из нас в состоянии и может совершить свой небольшой подвиг. Тем более, что для этого на эшафот сегодня подниматься совсем даже не нужно. Совершить этот подвиг можно где-нибудь, я не знаю, на кухне, в общественном транспорте, у себя на работе, в любом, по сути дела, месте. Порепетировать таким образом накануне действительно больших праздников, я имею в виду 23 февраля и 8 марта, с тем, чтобы подвиги наши вот именно в эти дни не казались окружающим, близким, знакомым, родным людям каким-то таким вот действительно подвигом, а воспринимались как вполне естественно нормальное пребывание вашей собственной души. На сегодня все. До свидания.